Приветствую, друзья! Как обещали вам ролик по этой стеночке, фотографии вылаживали в нашем контенте. Были небольшие проблемки с электрикой, поэтому ролик затянули. Сейчас все подключили, все сделали и показываю вам эту красоту. В данном проекте у нас установлен камин. Камин у нас с подогревом, с декором. Разные можно кристаллики, дрова можно разное выставлять. Также у нас есть открытая полочка с подсветкой интегрированной и поножка. Сейчас покажем. Вот так выглядит вся эта красота. Вот такой обалденный каминчик. И LED подсветка, профиля врезные, встроенные, черный профиль полностью. Также подсветка интегрированная идет полностью над нашим панно. Тут будет плазма. И по материалам, друзья. ДСП, как всегда, Эгер, Австрия. Комод у нас сделан из эмали. Это МДФ краска матовая. Поножка это у нас рифленый МДФ, фрезерованный. Такую решеточку. И покрашенный глянцевой автоэмалью. Фурнитурка Блюм, как обычно. В правой части у нас расположен шкафчик. Шкафчик навесной. Петельки с заводчиком. Открывание, зацеп снизу фасада. И по фурнитуре. Вот такие у нас ящички. Это Movento Типон Blue Motion. Типон это значит от нажатия. Blue Motion это значит с доводчиком. Ящики огромные, вместительные, несмотря на то, что комод по глубине небольшой, но по ширине ящики огромные. Вся эта стенка у нас заняла чуть больше 4 метров. Спасибо.